Первое, дать статус человека. базу здесь на территории данного страны чтобы каждый человек который принял решение для себя понимал что здесь он будет обеспечен возможной страховкой чтобы он четко понимал что его семья здесь каким-то образом без его участия обеспечена чтобы он знал что здоровье беспокоиться о всем. Вот это вот основная задача, которую мы перед собой ставим. Для того, чтобы э, люди были более подготовлены к там, боевым действиям, еще раз говорю, создан учебный центр. Вот, э, более Буде виконувати обов'язки свій безпосередньо в зону антитерористичної операції, хтось проходить службу десь в районі там, Херсонщини, всі ці водосховища до ну в залежності у кого, який буде напрямок. Тому сказати, там хто куди сьогодні, я не можу. Є снаряди, є розпорядження, ми формуємо. Там вимоги трошки інші, до кожного військового зобов'язання. Чи це офіцер, чи це солдат, сержант. Тому метою ставиться э, створення цих. Э, Підрозділів сформувати один з п'яти підрозділів на сьогоднішній день. Тому е, звання, ну багато там казали, що понятне, якісь сімейні обставини, давайте в понеділок. ну Час іде, де щось рахується вже по годинах, по днях, тобто якийсь місяць, часу вже немає. Для того, щоб розталася, розкачуватися і тому подібне. Е, ще одне питання: ці підрозділи, вони будуть. Е, серед того, що як партизанський загін. Ми всі зібралися і десь пішли. Ні. Це буде з призову на військову службу, тобто той соціальний пакет, який відноситься до як військовослужбовців чи призову по мобілізації, так само до цих підрозділів це все буде застосовуватися. така ситуація. Тому питання допустим, по створенню одного із загонів. Одного із загонів. Вам Геннадій Львович тільки що сказав, для того, щоб його зараз сформувати, десь не десь і назву, і статус, і як какають, розуміть, що це є, допустимо, загін таким-то під названням, таким-то, таким-то. І як така, ні шагу вправо, ні шагу вліво. Для того, щоб е, мати якісь відомості, подивитися на стан здоров'я, який є у вас на, сьогоднішні, на, на сьогоднішній день. Хтось розуміє, що да я там десь вік, здоровий, здоровий. Я вам просто кажу: возили, от, здоровий, не було нічого. Приїхав в поїзді, десь там, понятно, вийшло, трохи сонця, і припадки епілепсії, і обмороки, і все, і все на світі. Вроді би, молоді, здорові хлопці, а от таке слай. Тому через десь це все придеться пройти одну звідкування. Плошини підготовлення. принимать участие или в зоне АТО, или будут принимать участие в дальнейшем в возможных военных или каких-то других действий, связанных с ОНО. То есть наша задача это подготовка обучения и наша задача помочь в обеспечении. То есть чтобы ту каску, или которую там тот бронежилет, вы нашли заранее для себя, или вы нашли, или, там, или мы нашли по То есть тут ну, там целый ряд моментов во время вопроса отвечу. То есть основная задача всеукраинского ополчения это подготовить тех людей, членов организации всеукраинского ополчения. То есть это не значит, что каждый из вас может свободно зайти. То есть мы смотрим, у нас есть свой отбор, есть свои, свои вопросы к людям. И если мы, мы нравимся друг другу, вы нам, а вы, вы нам, то вы, становясь членом всеукраинского ополчения, получаете возможность пройти на базе школы обучения. Сейчас вы зададите вопросы, мы все выскажемся, а вы потом зададите вопросы. Ну, коротко. Пройти определенную подготовку, сейчас на данный момент эта подготовка это диверсионная контрдиверсионная деятельность, полевая медицина и рукопашный бой. Добавим и зато те ребята, которые возвращаются, скорее всего, что будет это окопырька вот, или инженерная, и по растяжкам будет специалист. Это те минимальные вещи, которые будут проходить на той базе, которая у нас сейчас есть в Данице ну и отдельно за вами за каждым подразделением всеукраинского ополчения будет закреплен тыловой хвост так называемый или вот те люди которые будут заниматься волонтеры обеспечением этих людей страховками и всем по возможности то есть никто не говорит что это будет там полный какой-то большой пакет но они будут заниматься обеспечением вашего пыла. в Дарбинском районе сейчас у нас есть подготовка двух батальонов самый такой ну у нас это батальон на базе ДГВ он формируется вот, его представляет Александр, да и очень так сильный батальон более такого боевого значения. Так это он, да, он. Нет, не Киевский регион это все таки Алексей Киевский регион пока с нами не проводил выездки береговая это, это Алексей Сашин. поэтому вот он тоже сейчас выскажется расскажет вот представитель этого батальона его название будет Десна Виктор Герасимов. Вот сейчас подбираем командиров, подбираем остальных. Там больше уклон на АТО и уклон на такой, как спецназ, скажем так. То есть туда будут лучше выбираться. Ну и, соответственно, к ним будут определенные критерии и все остальное. Вкратце я высказался, хотел бы Алексей Александрович Добрый вечер. Ну, во-первых, хочется сказать там, тем людям, которые собрались здесь, у которых нет повесток, Огромное спасибо, потому что это честь, прежде всего, общаться с такими людьми. Вот. А во-вторых, э, ну почему батальон, да? Потому что прежде всего, во-первых, подготовить наших людей, потому что у нас было хотя бы понимание. Мы, мы все прекрасно знаем. Я лично был неоднократно в зоне боевых действий. Я понимаю, как происходят там некоторые процессы, поэтому те люди, которые были на войне раньше, они понимают, что такое выстрел, что такое бой там, и так далее. Те люди, которые не были на войне, хотим мы, не хотим, но реакция у каждого человека ну, она своеобразная. Особенно люди, которые не отстреляны, ну, которые не слышали взрывов глубоких. То есть, есть внутренние такие знаете, переживания, которые там, там где-то затвор, там забыл о том, что патрон в патроннике, там еще что-то. Это те люди, которые останутся здесь будут обучены, у них будут навыки пройдены и так далее. И еще один момент. Можно не так сказать, записываться, приходить в батальон, да? Потому что есть еще у нас военко, и позиция военкомата такая вот. Те люди, которые получили повестки, они по навыкам отбираются, если есть какие-то военные профессии, тоже отбираются и направляются сразу в учебку. Ну и дальше по плану, как военнослужащий. Значит, у нас этот момент будет разделен. Э, люди, которые останутся здесь, э, они будут э, оформляться по упрощенной системе в органы внутренних дел. Люди, которые поедут на, э, ну, изъявят желание и поедут на выполнение специализированных задач. Потому что я бы хотел, чтобы батальон выполнял специализированные четкие задачи а не просто находился в дислокации. Там, да, да. Вот эти люди, они э, будут э, на контракте в армии находиться. Вот, в принципе, на сегодняшний день то, что есть. Вот. Мы для этого в районе объединились вот в эти батальоны, понимая вашу ситуацию. Потому что мы будем находиться здесь, мы под... поднимем людей. Вот э, не хочу хвалиться, но была ситуация там по Луганской области недавно. Вот. Я лично поехал по кабинетам и некоторые вопросы регулировал. Это так могу сказать. Но вы же нам скажете, вы же связь с нашим батальоном не теряете. И мы знаем, понимаете? Берешь эти прессы, берешь этот самый... Ну, вы же сами понимаете, но ну этот бред, то, что там пишут. Мы это все прекрасно. Я просто не хочу об этом говорить, мужики. Поймите это. Я, мы прекрасно там четко понимаем на вашей стороне. Но наша задача... Если, же, если уже судьба так сложится, что нам нужно взять в руки оружие и автомат, значит мы должны быть к этому готовы. Значит, мы должны понимать, что нам дальше делать. Однозначно. Но это ж надо понимать эти вещи. Вот это наша основная задача, чтобы мы понимали, чтобы морально мы были готовы. Потому что это процесс, его нужно готовить. У нас у всех дети, у нас у всех жены. Естественно там родители, жены, близкие наши Они против того, чтобы мы куда-то уходили Это естественный нормальный процесс И этот тоже процесс нужно готовить Понимаете или нет? Чтобы семья видела, что вы тренированы Что вы можете, что вы способны там, Потихоньку, мелкими шагами Но если мы этого делать не будем, ребят Мы завтра будем превращаться в пушечное мясо вот у нас разделено в отряде по 16 человек. База готова принять 96 Я человек. Если вы сейчас, вы можете начинать уже прямо сейчас с этого зала. Кто готов записаться в батальон ДГВ, дгв знают Кто готов записаться в батальон Весна, мы сейчас просто остаемся, записываем здесь. Легкое собеседование, определилось 16 человек, да. Определяемся во вторник Если есть офицерское звание, это отдельный разговор, если нет офицерского звания то военного то другой, мы определяемся, подготавливаемся и во вторник 16 лет, по 16 человек можем заезжать. Еще вопрос да. по поводу работы как? Это же надо, чтобы это важный, работать... вопрос. важный вопрос. Да, я явно на него отвечу. У нас сейчас еще есть, на протяжении, не знаю, может быть, неделя, может быть, дней 10. Мы прекрасно понимаем, какая ситуация сейчас. Да, да? Будут разные слухи. Кто-то говорит завтра, кто-то говорит 19 -го числа, да? Да, кто-то да. говорит в конце месяца. Вот у нас реально, э, грубо говоря, август месяц для того, чтобы определиться. Потому что когда уже будет распоряжение на призыв, вот это будет дата э, расчета места работы. К этому времени мы должны сформироваться и потом. Мы не можем пойти, э, скажем так, непонятно куда, с чем и что делать. И сразу отвечаю такой вопрос. Многие вот приходят, вызывают, вызываем, и так вы среди вас слышали. Вот придут или будет война, вот тогда и пойду. Вопрос. Куда, с чем, в качестве кого? Если в, целях, если в качестве военнопленного, может быть и да, сразу пойдешь. А так вот придет, потом и придет. Ну куда пойдем? У меня еще один вопрос. Как это будет вызов? По повестке осуществляться или по телефону? Вас звонку? уже оповещали, да? Да. Но Вас сейчас позже. уточнили эти списки, которые вот записывали. Вас однозначно будут оповещать в самый кратчайший. Это будет телефон, посыльные, Жеки, все на свете. Ну, всяческим вся вся образом уже, извините, при всем будет этом будет выписана э, документ, как его просто называть боевая повестка. Это документ, который дает право, то есть все представить для zwilnienia сбережениям рабочего места среднемесячной заработной платы и тому подобное. Но это документ когда в вопрос о zwilnienia с рабочего места для Значит, когда придет этот документ, можно смело. Да, он не придет. Тот документ Придетут. вам будет выдан в руки. Вызовут вас или повесткой, или телефоном, или по целью. Как ну, я вопрос вам задам, потому что он, правда, встречается не только ваш. Он говорит, вот человек готов, у него есть рабочее место. Да, нам нужно программа минимум, чтобы он отнес какой-то документ своему начальнику и сказал, что до две недели я уезжаю, поскольку казарменное положение полностью. Второй вариант, как бы ему сохранить хоть хотя бы какие-то зарплаты и все остальное, это второй вариант. Вот да, давайте поэтапно, отдельно. В этом, значит, до призыва я вам сразу говорю, это каждый нормальный руководитель такую возможность, даже если мы подготовим вам письмо на рабочее место, в связи с, клуб, с выбранным кандидатом, допустим, до такого-то, такого-то подраздела, есть не, необходимость его подготовки для подальше, так, ну там, да, скажем, если, грубо застосування. Поверьте, любой керівник вам піде на зустріч. Визначений график. Кто не пойдет, там, чи, то чи, может пойти. Да? Ну, я думаю, что техники кто не они... Только конкретно пришло, я сразу сюда можно да, идти, как говорится. Да, сам но самый... вопрос однозначно а стоит пойдет. так, что если вы определяетесь в таком батальоне, то я думаю, поверьте, в батальоне будут люди, которые вместе с вами зайдут к этому начальнику, зададут тупой и глупый ему вопрос. Документ. Я же ли ты тут сидя в кабинете? Понимаете? На передовую. Документ, да. документ. Мы подготовим разработку. Вопросов нет. Все, мы Хорошо, я понимаю. Я предприниматель, например. Да. Как вот, мне будет зарплата начисляться? О, вот меня интересует. Тут много ребят, которые да, допустим, не официально только. на работе не состоят. Вот я работаю И не только. Я извиняюсь. Да. Меня даже... больше волнует как предпринимателя, извините. Вопрос, придет время отчитываться по налогам? Да, вот Ходить что, по налогам? По пенсионным фондам? Ребята, как быть с этим? Вопрос, вопрос, вопрос. вопрос. Можно я отвечу, Саша? Саш, можно, можно, можно я отвечу? Дайте Алексей ответить вопрос. Хорошо. Вопрос профиль. Я вам скажу другое. С 2005 года по сегодняшний день я заплатил приблизительно где-то 700 миллионов гривен налогов в стране. За прошлый год заплатил порядка где-то 30 или 40 миллионов. Я думаю, хожу там в первых несколько человек налогоплательщиков как физические лицо, в лицо района. И со мной произошел такой такой казус, но, ну, слава Богу, в э, жизни имеет место быть, да? Значит, э, я... Так получилось, у нас нет четкой системы э, работы военкомата и налоговой. На сегодняшний день вы правильно поднимаете вопрос. Частный предприниматель, два аспекта. Во-первых, а, что мы зарабатываем, во-вторых, б, отчетный период, да? Значит, по этим вопросам все мы подаем письма, в нашу налогу и касаемо там проверок и так далее, и так далее, отчетный период будет на момент ухода в войска закрыт. Министерство обороны. Да. Министерство обороны. Да. Министерство, обороны. Да. Министерство обороны. На месте непосредственно а кому подчиняется? Да. Тут. Тут, Дарница. тут на месте в Дарнице. Кому мы подчиняемся? Да. Бог и царь. Христов, а бьет. вы, вы напрямую да. городскому да. военкому? Да. А городской военком и То Структура... Все-таки все при... мой вопрос. Заработная э, плата какая-то начисляется, когда Конечно. я нахожусь в армии? Конечно. Суммы. Я, я вам сейчас зарплат... скажу приблизительные заработные платы. Я не скажу сейчас точно. Там были расчеты. Да, да, Значит, да. Рядовой состав. Так. А думаешь, я вам так. Между тем этим 3, там, 3 с чем-то тысячи. Офицер в зависимости от воинского звания, там, кто служил, угу. служил там 4 800 до 5, вот, где-то вот в этих пределах. Я вам говорю, вот если брать средние заработные платы, это а за квартиру, извините меня, за 3 тысячи с родителей, <с это просто смешно, честно сказать. Я, извиняюсь, знаешь, что? Ну, если я оставляю здесь все, иду туда воевать. Да я не спорю. А родители кто Понимаете, если поднять вопрос с целью, где заработать, где заработать. Ну, тогда этот вопрос не ко мне. Человек просто спрашивает, что есть ситуация, которая кормить надо. Ты не нервничай. Смотрите, я бы хотел ответить маленький Смотрите, ребят, у вас есть практически те, кто вызваны по повестке. Добровольцы, это понятно, добровольцы. А те, кто выбраны по повестке, если так по-честному, у вас есть два выбора. Первый выбор, ждать, когда вас призовут. Ну, идти жить дома, работать на своей работе и дальше продолжать. И ждать момента, когда вас призовут, вызовут. Вы явитесь или убежите, ну или там третий вариант, какие варианты уже пойдет в стране. Но если вы явитесь, то вы будете не знать ни своего командира, ни с кем вы будете воевать, и вы будете не Второй момент, есть возможность, возможность, я подчеркиваю, мы не все же будем говорить, да, возможность получить хорошую подготовку и быть не просто бойцом самому, но еще быть боевым отрядом. А, чтобы вы поняли, все люди, которые, вот инструкторов, у которых очень, да, по гражданке очень большая зарплата, да, то есть зарплата до людей, сидящих здесь, ну, кроме военков, которые служат, все люди волонтеры. То есть есть люди, которые бросили свой бизнес, есть вот реальные, сидят там в лагерях, есть которые частично бросили и приезжают на несколько дней. Поэтому э, такой курс подготовки, если брать по западным стандартам, он стоит очень дорого просто, если мы просто мы раз, сел, он он да. Поэтому мы вам даем возможность получить курс, поэтому он минимальный, две недели, там есть uh -huh. две. Уже дальше, когда вы реально будете призваны, ну или пойдете вы, вы так там будете стрелять отдельно, там будете под, подготовиться. Но этот курс дает очень много. Он дает возможности выжить больше, потому что там медицина и слаженность. Ну и да, это да, в первых рядах не ляжешь, значит, я... да. Ну, еще раз, естественно, от это града надо может лишь любой человек, да. самый специалист, какой подготовлен. Но тот курс минимальный, основная задача, да, оставить этих людей в живых. Потому что нам эти люди нужны, мы считаем, что это будущая элита нации. Ну, и, то есть, в данном случае мы будем на них опираться. Это наша идеологическая часть организации. Да. А вы уже дальше для себя смотрите, находите вы в своей жизни две недели, чтобы... Мы же вкладываем в вас, а не в ваших друзей. Да. И все. Мы тратим свое время, свои деньги, свои ресурсы для того, чтобы вы, как человек, были лучше подготовлены. Объясняю. Вот, например, это комбат нашей Дарлинской громадской варты. Да? Вот все, что сейчас на нем, это специально, что получилось так, что он одет, вообще удачно. Да? Это, это все, что для тренировки, в данный момент, это мы покупаем за свои деньги, за свои деньги, еще берцы, вот, и все, что касается там. и да? Вы приезжаете, если вы записаны, вот, это уже наши вопросы, у вас одеть будет? Вот как образец формы, которая будет для занятия на полигоне. На базе всеукраинского ополчения мы готовимся. Этот батальон Десна. Мы об этом говорим. Он изначально, главное, он добровольческий батальон. То есть, если условно мы хотим где-то видеть в батальоне человек 240, ну до 100 300 человек. Если из этого количества есть добровольцы, которые мы говорим о добровольцах, которые действительно хотят в зону АТО, вот э, эту часть, она будет прикреплена, сначала будет э, соответствующая подготовка будет проведена, мы понимаем э, уровень ответственности своей по поводу уровня вашей подготовки, я имею в виду добровольцев, будут лучшие инструктора вам выбраны, мы будет, будут все экипированы, но опять же здесь из всего, э, так сказать, из всей массы будут выбраны те люди, которые способны. Там двойки, четверки, это все долго, э, вам это потом объяснят, чтобы вот что вы в кино видите, кто служил в армии, Люди должны себя чувствовать, люди должны уметь ходить. Короче говоря, будут профессионалы-инструкторы, профессионалы которые попытаются ровно за два месяца, за два месяца сделать, э, условно, если мы говорим о взводе или рота, рот, я не знаю, как там это будет, назовем, назовем его штурмовым батальоном. Это часть. Все же остальные, вся остальная часть, которая остается здесь, это будет медицинское направление. Это чтобы вы понимали, где то уровня. Сейчас существует такой батальон чернигов. Он, исключительно, он сейчас работает в зоне АТО, но это исключительно милицейские, они заходят вторыми. Вторыми там, и к тому моменту, если вот сейчас вчера вернее Геращенко, сказал некто Геращенко Антон, который советник министра, министра внутренних дел, что все-таки они пойдут, то есть Министерство внутренних дел пойдет по, по пути вахтового метода. И, возможно, тогда будет возможность туда тоже прокатиться, но опять же мы говорим о все-таки территориальной обороны. То есть это будет исключительно, скажем так, милицейское направление, охрана общественного порядка. Но, естественно, в связи с тем, что, как вы понимаете, теперешняя война – это война спецназов, и в том числе, возможно, когда нашему северному соседу все-таки парни с, там, голову свинтят, э, какие-то диверсанты попадут к нам сюда, это будет... Э, то есть долго, страну будет вести долго, и поэтому люди, которые, в принципе, будут выполнять патрульно-постовые службы, там, охрана объектов, они должны быть подготовлены.